Агата от Наливайка, Степаненко и Что вы желаете дополнить или уточнить? Ваша честь, я хочу коротко дополнить, что действительно я никогда не носил в себе таких мыслей, как взорвать, спалить храм. Я всегда был, есть и остаюсь верующим человеком. Для меня церковь это как второй дом. Я ни с кем не конфликтовал никогда. Любил храм, хотел стать священником хотел стать священником. Да, у меня было при но я в нем покаялся, Ваша честь. Также я хочу сказать, что все признательные показания в милиции я давал под давлением, но меня кричали, запугивали, шантажировали. Обрезали мне карманы, возили меня в таком виде по городу. Естественно, что я надломился, страх овладел мной, и мне пришлось оговорить брата, себя и Женю. Это была моя единственная вина и ошибка, что я под страхом оговорил, так как боялся за их судьбу. Мы не совершали этого преступления. У всех нас есть действительно алиби. Это показания свидетеля пасечника Виталия Сергеевича, моей мамы, нашей мамы, Демина Ольги Николаевны, э, свидетеля Ястребова, Александровой. И все остальные свидетели, они также не подтвердили, что это сделали именно мы, этот взрыв. Никто не подтвердил. Также, Ваша честь, хочу сказать, что, например, специалист Шаповалов, психолог из Луганска, в своих выводах он писал, что у меня отсутствовала свободная стадия рассказа при допросах, что говорит о психологическом давлении. Специалист Сиднев говорит, что были вопросы, в которых содержался ответ, наводящие вопросы. Их задавали следователи нам, брату, мне и Федорченко. Что также подтверждают наши показания о незаконном влиянии на нас. Большинство вопросов носило закрытый и полуоткрытый характер. Поэтому эти, эти показания недостоверны и не самостоятельны. Ваша честь, я хочу сказать, что да, действительно, было очень много нарушений со стороны судьи Минасова, Васильской. Нам поменяли безосновательное обвинение. Прокурор Кмеч Андрей Геннадьевич поменял. Не объяснил, зачем он это делает. Также, когда отстранили адвоката Шулякова, мне назначили адвоката Степаненко. Я не просил, чтобы мне назначали адвоката Степаненко. Я это говорил в суде. Меня устраивает адвокат Шуляков. В полном объеме. Один. Вот. Хочу также добавить вашу честь, что <coughs> я всегда любил храм. Для меня это как второй дом. Я никогда бы не дерзнул поднять руки свои на святыню, не осквернить храм, разрушить, уничтожить, любить человека. Точно так же этого не сделал бы никогда мой брат. У него даже таких не было. Занимался спортом. У него были совсем другие увлечения в жизни. Он не имел отношения к храму. Да, он мог по праздникам зайти туда, но чтобы разрушать, уничтожать его. Точно так же и Федорченко, Женя, спокойный,